Уже 2 часа ночи, мы вот, поели то, что так что я быстренько, в общем, самое главное, что было у нас за день, в общем, вчера я рассказал о системе, которую мы придумали, то есть это набрать новых партнеров в команду, которые продавали рубашки, ну, придумали схему, это... сегодня эта схема начала уже работать, уже первые пять человек у нас есть в команде, вот. В общем, отлично. Сегодня задание было поставлено 10 ключевых целей, не 3, а 10, что времени вообще нет. И из них выполнилось. В итоге только одна мы развезли рубашки по салону. Точнее, в один завезли, а завтра завезем с утра сюда на комендантский, отмечается на комендантском, потому что это нам близко. Мы только приехали сейчас на комендантской возможности нет. Ну, что могу сказать, поклонники не запустились, опять подвели человек, который имеет розничный магазин на 5 общем, Магазины, в которые мы должны были приехать, показать свои рубашки, в которые мы отправили коммерческое предложение на почту. Там кто не было управляющего, то позвоните завтра. Полный ужас, но ну, ничего страшного. Мы ну, без эмоций будем относиться ко всему. Все. Всем привет, день он, в принципе, неплохой, но что-то как-то очень много дней у нас таких, которые заставляют подумать. Наверное, это хорошо. Это заставит вас поменять некоторые взгляды свои в целом. Ну, понял еще то, что нужно ставить задачи некоторые, которые зависят только от тебя, то есть они не зависят от других людей. Потому что когда ставишь задачи, которые где ты зависишь от каких-то людей, то если бы, ну, там, скажем, нельзя да, снимать всю личную ответственность, то есть надо добивать какую-нибудь задачу, но если человека нет, то его нет. Когда... И задачи не закрыты получаются, и день получается пусты. Очень обидно сегодня планировали запустить, тоже уже ничего не вышло. Надеемся, что завтра уже это получится. Если завтра этого не будет, будем уже добивать эту цель, потому что это очень важно. Деньги уже внесены. Вот. В общем, сейчас мы поехали спать. Вот. Всем до, все, всем пока, потому что. Нужно поспать и работать завтра, очень много работать, мало.